Язычником меня ты не зови, не называй кумиром божество. Пою я гимны полные любви ему, о нем и только для него. Его любовь нежнее с каждым днем, и постоянству посвящая стих, я поневоле думаю о нем, не зная тем и замыслов других. Красивый, верный, добрый — вот слова, что я твержу на множество ладов. В них три определения божества, но сколько сочетаний этих слов. Добро, краса и верность жили врозь, но это все в тебе одно слилось.